Исти – на сустраж покупнику. Выниковая коллегия областного управления гандлю по слух, подвела выники работы у минулом годзе и вызначила задачи, какие стоят перед Галиной у 2013-м. С подробностями Людмила Салдина. Стан развития областного гандлю в минулом году определен как традиционно стабильный. Большинство основных показчиков выполнены. И на узровне всей республики Брестский областной гандль занимает третью позицию, соступаючи только Минской и Витебской областям. Традиционно минулый год вызначился открытием новых объектов, переважно буйноформатных. За прошедший год в области открыто 190 торговых объектов, торговой площадью 30 тысяч метров квадратных и 38 объектов общественного питания на 1200 посадочных мест, в том числе 5 объектов придорожного сервиса. В части развития торговой инфраструктуры заметной чертой последних двух лет является укрупнение размеров магазинов. Количество магазинов с торговой площадью от 400 метров возросло за эти два года на 46% и составила на 1 января 123 магазина. Как позитивный момент расценен и приход буйных гандлевых сеток у сельскую мясцовость. Пионером тут выступила Брещина, у приватности Жабинковский район, где буйная гандлевая сетка Евроторг у тандеме районной спожилкой операции начала выездное обслуговывание 22 населенных пунктов. Министерство гандлю мая намер детально выучить этот опыт и рекомендовать его по всей республике. Поставить магазин не только в районе, но и обслужить еще близлежащие населенные пункты, которые входят в этот районный центр, то есть в сам район. Вот это очень важно. Я полагаю так, что здесь, в этом регионе, местные органы власти думают, думают грамотно и принимают очень выверенное правильное решение. На бягучий год перед гандлевой галиной вызначена задача за забеспечения насильства магазинами кроковой доступности и наявностью их широкого ассортимента товаров по доступных ценах должны остаться и продолжать развиваться шаговые магазины. Это очень важно. Это стратегия развития торговли. Мы говорим о том, что должна быть доступная цена для потребителя, а для этого должна развиваться конкурентная среда. И поэтому не должен присутствовать, доминировать какой-то один-два игрока на рынке. Это уже не конкуренция. Да? По крайней мере, 4-5, а более это еще лучше. таксама важнейшымі задачамі вызначана павелічэнне долі безнаяўных плацяжоў прыцягненення інвестыцый і шэраг іншых задач накіраваных на развіццё на гандлёвай галіны У цэлым падчас калегіі было адзначана гандаль брэшчаны даволі моцны і патэнцыйных магчымасцяў мае шмат Людміла сталзна юрплінда абласнай навіны брестст.